Камин в интерьере. Камин в интерьере может быть не только источником тепла, но и элегантным и функциональным элементом дизайна. Вот несколько способов, как камин может улучшить интерьер. Акцент и фокус. Камин может стать центральным элементом комнаты, привлекая внимание и создавая уютную атмосферу. Он может стать фокусом в дизайне, окруженным декоративными элементами, или быть частью стилизованной облицовки, подчеркивая общий стиль помещения. Уют и комфорт. Настроение, создаваемое мягким свечением пламени, способствует созданию уюта и комфорта в помещении. Отопительные возможности камина могут также добавить тепла и создать приятную атмосферу в холодное время года. Дизайн и стиль. Камины доступны в различных стилях и материалах, что позволяет подобрать подходящий вариант для интерьера, от классических каминов с мраморной облицовкой до современных электрических вариантов без дымохода. Функциональность. Камины также могут служить функциональными элементами помещения, например, как место для размещения предметов интерьера, книг или даже телевизора. Атмосфера и расслабление. Огонь в камине создает уникальную атмосферу, способствующую расслаблению и отдыху. Это может быть идеальным местом для проведения вечеров в кругу семьи или друзей. Экологические аспекты. Современные электрические и эффективные газовые камины могут быть более экологически чистыми вариантами по сравнению с традиционными дровяными каминами, что делает их более устойчивыми с точки зрения экологии. Использование камина в интерьере – это не только функциональный элемент, но и шикарный акцент, который может значительно изменить атмосферу и внешний вид помещения. Приятного просмотра! Just forever. Guess this is all we